Мелодия осени, она такая сложная к исполнению. Это все ранняя песня. Я слушал мелодию осени, плыл в темноту. Симфонию ливня играли на тысячах клавиш. Скрипели деревья на взбалмошном злобном ветру. В дремотной болтанке, когда заскулишь, загорланишь. На рваных гординах, на стенах и на потолке. Я осень и тени ее наблюдал, просыпаясь. И ломтики страха остались в зажатой руке. А дождь тарабанил, как будто стальными цепами. И как облегчение проснувшийся старый рояль. В зашоренных окнах соседних протяжно и грустно завел баркаролу о теплых далеких краях. Бесовскую ночь возвращая в спокойное русло, он так уговаривал дождь не спешить в октябре, себя порастратить впустую не стоит стремиться. Не все перечеркнуто в пройденном календаре, не все улетели на юг запоздалые птицы. И дождь успокоился, ветер надрывный утих, как будто решил пощадить обитателей сонных, да в каждом время закончить свой жалобный стих. Ушел вдалеке, проворчав что-то гулкой грозою.